Так, вот смотрим, как они так китайцы играют жестко. Ancient Decide. Важная карта, правильно? Так, Ancient. О чем эта карта? Это карта о том, чтобы абсолютно адекватно занять middle на buy раундах. Мы сейчас пистолетки убираем за скобки. И сделать так, чтобы у нас всегда была вот эта зона. Вот если мы играем за атаку. Вот всегда она у нас была. Если у нас этой зоны нету, то мы должны грамотно, да, там скидывать вот сюда смог, чтобы контры, которым мы эту зону отдали, не получили много информации. То есть у нас два варианта. Давайте вот сразу их обозначу. Это вот просто для фейса, что нам нужно. Либо мы занимаем middle, прям рубимся там. Вариантов рубиться много, сейчас мы их увидим. Либо мы играем не тейк, а ретейк, да. Но если мы играем ретейк, то следовательно мы должны скидывать вот этот смог. Ну, то есть мы всегда по умолчанию даем окно, а также вот должны научиться кидать смог в девятку, для того, чтобы контрам, которые лезут в 9, закрывать вижен. Ну что, поехали. Так, пистолетка здесь. О, я, кстати, на стримерс батле это колил, лол. Только здесь чел на Б шел, а я на А просил пойти. Ой-ой-ой, ребята, ну-ка. Вот это жестко, кстати, австралец сделали. Смотрите, да, атакер, он антифлэш бежит еще. Ну, Джим Йонг есть, ну, тоже сбрила. И это австралец проиграют? Как? Как ты... Как вы это делаете? Подождите. Как они дали фраги в такой невыгодной для себя ситуации? Сейчас. Так, это тоже отвернутый. Бам, разворот. А, ну тут что-то астралис вообще не попадают. Ну, это, знаете, это глупый замес, я называю. Нам не особо он важен. Поехали. Вот это, да, то есть, что здесь было? У нас, получается, предыдущая карта, это Мираж, Астралис вели 12-8, если я не ошибаюсь. И проиграли, типа, 13-16, да, вообще ничего не взяли, опозорились. Вот, 16-14, окей. Короче, отдали элит. И я замечал эту тенденцию и у себя, и у многих других капитанов. Это когда мы переходим к следующей карте после отданы первой, начинаются вот такие начинаются колы. Вот такие вот колы, да. Вот зачем нам такой кол? Зачем? Зачем? Почему мы форсим? Вот два контра выжило, у нас нету поставленной бомбы. Это сумасшедший огромный риск. При этом Астралис в целом мне показались как команда, которая играет достаточно грамотно. То есть они не делали вот такую дичь особо. Но вот на третьей карте она начинается, и как раз вот на их примере мы тоже можем понять, увидеть, что цена вот такого вот бая, она слишком высока. Давайте посмотрим, что придумали. Астралис опять, видите, опять беготня какая-то. То есть, типа, побежали, окей, Штайр там первый побежит. Инстапотушка. И вот смотрите. Вот просто геймплей первого чувака. Все. И важный момент, да, окей, как бы тут Хукси кидает инстапотушку, она уже тысячи лет как в мете. Как ее кинуть, это, ребята, вам самим придется изучить. Здесь достаточно сложный ориентир, непонятный, без большого прицела. Но смысл в том, что у них как бы вот такой вот забег в мидл, да, то есть смог окно, инстапотушка и побежали. При этом мне что понравилось у Тайлу, они понимают, что против чего они имеют дело. Они имеют дело против 2К, да. То есть это либо у нас первый вариант, либо это эко, второй это форс. И что нам опасно, если это форс? Нам опасно вот этот вот забег. Нам опасно резко Б, и крайне маловероятно это раш какой-нибудь А или раскита. Нереально почти что, да? Давайте эти два варианта уберем за скобки. Соответственно, против Б мы можем что отыграть? Мы делаем грамотный антираж, правильно? Чтобы не зашли на плент. Или играем там ретейк, пусть заходит, мы выбьем, да, условно. А вот здесь в миду, вот здесь надо хорошо сыграть. Здесь не надо, вот нельзя им дать забежать пончик. И мне нравится, как они это отыгрывают. Кто это был сейчас? А, это был G, да, G и атакер. Вот атакер один бежит, и у него фармилка, ее, в принципе, ее не жалко потерять. Он кидает хае, убегает в... Смотрите, вот этот отыгрыш. Они здесь находятся втроем практически. Они плевали на этот апленд, потому что они знают, что они его ретейкнут. И на Б у нас была четверка, которая антираж сыграл. Давайте посмотрим, каким образом. Тоже интересно. Так, это был Моисей, да? Ну, Мосей. Мос. Не знаю, как правильно его называть. Он вот такой антираж сыграл. Вот это опасно, да? То есть... буду Моусом называть. Вот это опасный антираж. Почему? Потому что, ну, грубо говоря, люди бегут, влетает вот эта верхняя флешка, и ты вот в таком вот споте, и как бы если ты первого не убиваешь, это большая проблема. Вот это опасный антираж. Ну, рискованный. Вот здесь в миду мне больше нравится. Возможно, это следствие подготовки. Смотрите, у нас G шьет по вот этой стенке, атакер вместе с Джам Йонгом вдвоем миду. Если сейчас будет, ну, понятно, он слышит там ораж, но если будет какой-то замес, Джим Йонгу ничего не помешает просто отдать этот апленд, прийти сюда и здесь кайфово, классно подраться. То есть они четко отыграли вот именно историю с забегом в донат. Мне это ультра нравится. Вот. Ну, качество большое у китайцев. А вот, например, у Астралис здесь качества мало.
Ну да, такие хедшоты, это, конечно, пиздец жестко. Но нам этот раунд уже не интересен. Поехали. Первый бай. Первый бай, супер важный. Смотрим, какой дефолт Астралис для себя избрали. Смотрим на гранаты, которые летят. Первая граната — это смок окно. Вне сомнений должен полететь. Нет, это фейковый раунд. Это фейкораж. Это фейкораж, дорогие друзья. Это фейкораж. Давайте посмотрим, кто кидает смок в КТ. Это вот этот смок, ставновский? Да, ставновский смок в КТ, кстати, я такой же кидал, помню. Такой смок с разбега. Так, подождите, Авдон, кто кидает? Уже ставно. А, девайс на ходу. Прикольно, прикольно, мне вот такой нравится. Вот этот смок тоже, у него респ удобный, да? У него именно вот этот вот респаун. Это типа центральный. Так, давайте посмотрим. Этот смачок. Мне такие нравятся истории. Так, побежали, мышку не трогаем. Все уже берем смок в руке. Вопрос только в том, в какой момент отпускаем. Ну, прям перед стеночкой. Вот такой вот смачок. Итого у нас фейкораж. При этом единственный, кто будет встречать, это атакер. Он должен дать информацию. Смотрите, вообще очень круто. Мне вот это ультра нравится. Смотрите, они, получается, фулл раскид пошел. Они дают информацию. Сейчас 0.1 волем делаю. И подлавливают игрока кива. При этом, смотрите, как интересно получается. Вот, на мой взгляд, вот этот смог, вот этот вот малыш еще не родившийся смог, он указывает, этот смог, он показывает то, что Тайлу готовы к подобным раундам. Они не просто сломя голову бегут толпой, каждый, а каждый аккуратненько отыгрывает. Еще раз, смотрите внимательно этот момент. Окей, вот сейчас уже инфа-раш. Смотрите, чел только на Б пришел. Он закрывает смоком. Меркурий аккуратно здесь начекивал. Вот здесь его заставили подвигаться, да? То есть уже инфа пошла, что мид нету, а кидают уже смоки, тут G дерется, атакер слышит грены. Вот его, например, заставили выйти. Хотя, опять же, перед тем, как выйти, посмотрите на то, как он отыгрывал. Араш. Вот инфа, Араш. Видите, аккуратненько. Оп, оп. И вот тут его заставили пойти вперед. То есть вот это реально умно. Вот это реально умно. И при этом еще и смог на прев пролетел. И давайте смотреть, к чему это приведет. Приведет к тому, что Моисей... Мози, точнее. Что хочу его так назвать. В нужное время, в нужном месте. Ему еще G успевает подкинуть флешечку. Посмотрите, как тимплейно двигаются эти ребята. Просто еще раз. Би-би-би-би-би. Окей, босс. Бэм. Смотрим реакцию. Кто первый выходил? Болублайн, да, получил? Яби ослеп. Видите? Видите, как эти флешки, насколько они эффективны? Вот такие вещи, когда ты видишь команды Тайлу, ты понимаешь, что они реально начали играть по мете. Он откуда пришел с мида, да? О, как же идеально все сложилось. Ну да, он здесь его просто казнит. Вот это тоже момент, знаете, вот интересный, да? Многих триггер дисциплина не вкачана, но у этого чувака явно вкачана. Финал, гранд-финал. Мне очень нравится его выбор цели. Смотрите. Вот в этот момент он понимает, что Яби это чел, который будет ставить C4, а Штайр это чел, который будет пытаться мутиться сейчас в этот смог и, ну, команде его мешать, так сказать. И он очень круто выбирает цель, смотрите. Он понимает, что вот он будет ставить, а если он будет ставить, у него руки заняты, ему придется делать свич. И он не дает Штайру уйти. Понятно, что вы сейчас видите, что он кидает гранату. Это абсолютно норма, да. То есть вот с его глаз сейчас самое важное убить человека, который мутится, а этот, он будет из его глаз бомбу ставить. Он, конечно, кидает гранату, это совпадение, игровой момент. Но тем не менее, просто идеальный отыгрыш. Вот настолько это круто, настолько это прям волшебно, в моем понимании. Когда ты заходишь в спину, и ты понимаешь, что нужно сначала убивать не чувака, который бомбу ставит, а нужно всегда убивать, ну почти всегда, ладно, в 95% случаев убивать чувака, который ее не ставит. Потому что человек, который ее ставит, он будет в свече, и ты его с легкостью казнишь, если потребует ситуация. Так, все, этот раунд досмотрели, фейк-араш не удался. У этого парня сегодня уже 5-й ММ подряд. И у этого парня 5-й ММ подряд. Но есть нюанс. Тот, что веселый, может и не выиграл, но выполнил задание в пари-пас.
А этот парень, он просто еще не видел эту рекламу. Регистрируйся в Пари Пас сейчас. Просто продолжай играть и получай в награду скины и ценные призы. Так, здесь у нас получается, мы сейчас будем иметь дело против, точнее, так называемого 2К бая, потому что взято 4 раунда подряд. Смотрим на Тайлу, на их качество. Бам, антираж вот такой интересный. Это такой прикольный вариант антираша. Так, подождите. Значит, Джамьянг должен какую-то флешку, да, сразу кинуть? А, да, он ему кидает вот такую флешку. Вот это крутой вариант антираша, да? То есть вот многие из вас наверняка знают о том, что постоянно там кидается молотов вот сюда на выход, потом мужик бежит в светлую, райт-кликает флешку, которая лопается где-то здесь, и играет антираж таким образом, да? А, например, там в 3 Б вот этот чел стоит вот здесь на флешку. Вот вам еще один достаточно интересный вариант антираша. Первый кидает хаешку, антираж, а второй сразу кидает флешку. И если что, готов разменивать. О, вот это круто они делают. Так, смотрим на гранаты от Астралис. Это смок окно. Это молотов по 9, чтобы игроки не могли зайти. И это будет занятие кива, правильно? Угу. Да, это занятие кива. Окей, кив заняли. Теперь ты прям супер угроза Б. 3Б сейчас стоять прям, ну, доктора прописал, знаете. Так. Ну, либо тогда уже сдавать, подожди. Окей, он на мид уходит, а что, он перепроверить его собирается? Должен отсюда уходить, по идее, надо Б идти. Да. Ну, немножко дернулся. Тут прям Б, прям прописано идти. Я могу объяснить его ротацию, знаете, чем? Хотя не, нормально. Знаете, что они сделали? Они остались 2Б, но Мози скинул смог. Ну-ка, сейчас. Еще одна флешка. Сейчас, смотрим внимательно. О, вот это круто. Видите, у него нету контакта, но из-за того, что его чувак ушел в окно, он закрывает смоком. Почему он это делает? Потому что он хочет, чтобы сейчас Джамьянг проверил мидл, вот эту всю зону. Ну, там попрыгал, поискал, посмотрел. И он одновременно не хочет, чтобы в этот момент атака на Б началась. И если он закроет смоком, он отобьет желание это делать. Пока как раз-таки третий бэшник вот этим занимается. Не, прям Тайлу супер по мете играют. Мне очень нравится, ребят. Я надеюсь, что эту команду мы увидим в топ-10. Во, вот это тоже крутое решение. Опять же, повторюсь, они знают, что они играют против 2К. Если они сейчас, например, вдвоем в этом киеве станут, нет? Каждый по одному? Не верю. Джамьянг должен быть рядом на саппорте. Вот сейчас, когда смог закончится, он придет. Да, вот, смотрите, бля. Как же они круто играют. Все, смог на банан. Во. Вот сейчас закрывается эта зона, и мы вдвоем спокойно работаем против этой зоны. И учитывая, что мы играем против, опять же, повторюсь, 2К, тут будут что? Тут будут теки, тек 9, тут будут диглы, да? И нет, стабильный топ-10, стабильный топ-10, все, оговорился. Стабильный топ-10 всегда. Тут важный момент. Не типа халявно залетели, а прям всегда стабильно будут в топе. Давайте так. Вот. Поставим это так, мысль. И здесь круто. Они здесь используют преимущество своих пушек. Просто посмотрите сейчас на, например, Лорда Фукси. Смотрите, смотрите. 30 хп, даже не пострелял. Ну, бля, ну это гений какой-то. Я хуею. Ну и неудобная дуэль, но все равно неудобная, но он ее чудом, просто чудом ее выиграл. Посмотрите на него, это демон. Демон на скейте выехал. Смотрите. Да пошел ты. Нормально. Ну, как бы, я считаю, что они стояли в отличной комбе. Вот прям, я не понял, даже вторым смоком он закрыл или первый не кинул? Куда? Вот сюда? Это второй смок. Это смок третьего Б, который вот у Джамьянга был. Во. И вот теперь классическая ситуация опорника Б. Твои двое сдохло, есть размен, у тебя есть какое-то время сейчас еще поиграть. Против тебя две стрелочки. Что нужно сделать? Правильно, нужно разбить одну из них. Если мы остаемся в светлой, то мы играем что? Мы играем ретейк. Правильно? Либо мы идем файтиться против одного из направлений, чтобы его уничтожить. При этом там вроде бы была инфа, что здесь двое. Но даже держите в голове, что, ну... Короче, держите в голове, что тут важно. А, тут какой-то смачок. Но мне нравится, как он репозиционировался. Все, в итоге сейчас тяжело выходить будет. Просто девайс спиной выходит. Вообще
Девайс не понимает, что могло быть такое репозиционирование. Он думает, что вот этот вот чел отсюда, это и есть тот самый игрок светлый, который на самом деле перешел сюда, потому что Астралис на самом деле очень долго выходили. Это явный недочет. Это прям явный недочет девайса сейчас был. Вот уже и 5-0. Ну, как бы видите, CS2 супер зависимо от пистолеток, да, то есть какую-то мутную пистолетку сыграли, потом сыграли какой-то 2К форс, тоже мутнейший, просто там на один фраг, и то отставный, то рандомный. И вот мы уже 5-0 летим, потому что на первом байраунде мы играем фейк раша, что является хорошим колом, но спокойствие вот этих ребят, я просто в шоке, я клянусь, команд, вот 85-90%, окей, 95% команд на такой, на первом байраунде, на этот фейк раша стянулись бы просто вообще, все ушли бы и там, отдали бы плент, но не тайлу. Так, сейчас пойдет мини-комбэк. Давайте посмотрим, как же это все будет происходить. Так, вот такой вот молик от Моузи интересный. Хороший молик. А, замес в миду, все, понял. Давайте посмотрим все-таки на тот самый замес в миду, ведь с этого я начинал свой стрим. Смог окно. Молик упор. И вот. Вот это я с вами уже где-то когда-то на разборе видел. Так, здесь, я говорю, последний раз мы уже такое с вами видели у коллектива Face. Это флешки в шахматном порядке, но не классические какие-то, да, как у Нави, там, которые взрываются здесь и здесь. А здесь флешки будут взрываться почти одновременно, не ослепнуть крайне тяжело. Смотрим с экрана Джим Янга. Доджит первую, сразу слепнет от второй. Потом флешки заканчиваются. И тут у Тайлу тоже есть разобранный момент. Да, опять же, не нубы. Он дождался всех этих флешек, вышел под свою. При этом G еще... То есть они прям фулл сетапились в мидл. Вот такую вот флешку G сетапит своим тиммейтам. Встаем сюда, целимся вверх вот этого треугольничка. Бам-бам-бам-бам-бам. Идем куда-то там в сторону окна и кидаем флешки. Я так понял, флешки эти будут где-то около парапета лопаться, да? Да, эти флешки будут лопаться где-то около парапета. Соответственно, смотрим наставно. Ну, вообще, я считаю, для драки в мид очень интересная заготовка. Я понимаю, что никто не ослеп, но как минимум эта флешка может подцепить на самом деле под пик вот именно Джам Йонга. То есть вот, опять же, с его экрана, обратите внимание. Он прыгает сюда, готов тушиться. Флэш, и он открывается. И на самом деле это удобные дуэли, потому что флешка взрывается здесь, мы пикаем отсюда. Как бы это одна линия, и условно там, если G докидывал бы вторую, а он одну докинул только сейчас. А, он кинул две. Вот, он кинул две. Да, вот, он просто чуть задержался. Я считаю, что подобным образом драться это невероятно комфортно именно для стороны защиты. При этом мы сейчас, разобрав защиту, вернемся к атаке. Что, собственно, сделала атака? Давайте начнем с флешек. Так, вставно пропустите. Давайте начнем с флешек. Флешки плюс-минус, то есть друг за другом. Сейчас флеш, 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 флеш. Вот, то есть это прям тоже является, на мой взгляд, абсолютной метой для того, чтобы комфортно драться в миду за сторону атаки. Второй момент, который для нас важен, это, конечно же, дядя Штейр. Это молотов упор. Его часто комбинируют с молотовым в джангл. Поэтому Джимьяк, когда прыгал, он смог в руке держал. И вы можете обратить на это внимание. Это джангл называют многие. Ну, в Европе, по крайней мере, джангл. Вот. Все, и поехали. Просто и поехали. Подождите, а что это за... А что он кинул там сейчас? Он что, еще один смог какой-то кинул в окно? Или это флешка была? А, это молотом. Я не верю. Чего, реально? Он реально его туда целил? Да не, он в джангл целил. 100% джангл, да. Просто его из-за того, что заблочили, то есть обычно как? Кидается молик упор за атаку, и молик вот сюда. Вот, он целил молик, который должен был упасть как раз таки, чтобы Джим Йонг потушился. Но даже, кстати, если он потушится, ему под эти флешки удобно играть, опять же повторюсь. Для меня, на самом деле, здесь самое удивительное, что они авик используют в окне. Почему бы это мог бы быть Меркури, поменяться вот так, а авик мог бы встать на Б, вот здесь вот. Чтобы чел, который пытается реактить, просто к нему в прицел зашел. То есть вот это спорный момент для меня. Все остальное прям очень крутом исполнении. Здорово, здорово, здорово.
Ну, здесь дальше вот эти вот замесы бесконечные. Это прям, ну, это, знаете, это дефолт. Еще момент. Вопрос. Кидали ли Астралис Смог 9? Ответ нет. Ответ нет. Я бы просто шел в девятку. Ну все, в принципе, по этому раунду разобрались. Так, этот клатч не особо нам интересно. Выиграли и выиграли. А вот этот раунд ультра важно, как по мне. Ну что ж, дорогие друзья, маленькая рекламная пауза. Хотел бы вам напомнить про такую замечательную программу, как Exit Lag, которая позволяет вам, благодаря тому, что использует искусственный интеллект и свои личные узлы связи, улучшить ваш пинг от вашего провайдера до сервера. Особенно это касается немецких серверов на фейсе, с которыми сейчас у нас в последнее время проблемы, и зайти туда почему-то тяжело, многие получают баны. Ну и, конечно же, вы сможете снизить пинг, если вы живете достаточно далеко от сервера, потому что Exit Lag использует самые оптимальные маршруты от вас до сервера игры. И я вам немножечко продемонстрирую, что нужно сделать здесь для того, чтобы эта программа работала у вас на полную. В правом верхнем углу в поиске находите Counter-Strike 2. Он предложит вам автоматически выбрать сервер Европу. Так и поступайте. И просто после этого заходите в игру. Главное, смотрите, чтобы тумблер был включен. Если же с немецкими серверами есть какие-либо проблемы, вы выходите из игры. Здесь выбираете, напишите в поиске DE и выбираете сервер другой, который больше подойдет вам, и пинг у вас с ним будет меньше. Обычно Фейст использует Фалькенштейн или Франкфурт, но я все же рекомендую пользоваться Европа Автомат. Также вы сможете заходить в Discord, если у вас с этим есть какие-либо трудности. Также включайте тумблер, перед этим ищите в поиске. Ну, я лично использую сервер Лондон, вы можете использовать любой другой. Также любые проблемы с Дискордом пропадут, поэтому крайне вам рекомендую по промокоду для первой покупки Jerry CS2 купить Exit Lag со скидкой целых 50%, а мы с вами продолжаем. Маленькая техническая пауза. Так, девайс. Смог напряжение Б. Ой-ой-ой, я бы нашел нычку. Ну вот это классический мув на Б, который мы на фейсе лучше бы обузили. Вау, как же они круто это отыграли. Я помню, даже в G2 такого не было в свое время. Так, получается, они дают смог сюда, молик сюда. Смог одевается, еще раз показываю. Смоку примерно 1000 лет. Почему-то на фейсте никто это не делает. Вот почему, не знаю. Это абсолютная глупость. Это нужно делать на фейсте. Смог вот так и W Jump Pro. Яби бежит первый. Далее ему будет докидываться Грена. Докидывать будет Стаун. Так, смотрим Стауна. Так, Стаун что-то потерялся немного. По сосульке молик. Молик за стол. И надо флешку, конечно, держать. Вот что я считаю круто. Что я считаю круто. У китайцев четкий протокол, как отыгрывать эту историю. Смотрим на Мози и на Меркури. Сначала один стоит антифлэш, второй стоит где-то за столбом. Ну вот это, ладно. С четким протоколом я под это... По-моему, четкий протокол только у Меркури оказался. Смотрим за Меркури. Смог. Флэш. Один шьет, второй впрыгивает. Просто посмотрите, как Яби унизили. Ну, что я имею в виду? Если простыми словами. Нам кидают смог напряжения, и нам кидают молик. Нам негде стоять, типа. Да, то есть нас напрягают, и под это тут они, видите, кейфы тут. То есть у них сильный кол. Вот. И что мы можем сделать, если мы играем в защиту? Все верно, мы можем кинуть вот в действительности, мы можем кинуть вот этот смог и ворвать, проверить вот эту вот всю зону. Я считаю, что это достаточно эффективный метод, особенно если нас 3Б. Почему у нас 3Б? Потому что Джимьянг, по идее, просто начинал, да? Нет, он начинал... ну он тут фишкой занимался, он такой, знаете, ротейтер в кубе. Мог тоже, кстати, накидывать флешку. Ну, видите, как круто получается... вот эта зона полностью Меркури чистится. А вот сюда Джимьянг смотрит на случай, если чел попытается замутиться, он там поймет, что этот чел вырывается сюда, он типа пикнет за моликом, и Джимьянг уже к этому готов. То есть вот у них именно с точки зрения структуры, они играют грамотно. То есть они друг друга прикрывают, они вообще фигней не страдают. Я вот просто вот по 3 бэшникам могу это сказать, только Мози странно немного сделал, в остальном в итоге вот... вот это, вот чуть-чуть поторопился, вот чуть-чуть поторопился. Он все считал грамотно. Смотрите. Почему? Кто мне ответит? Почему он здесь ошибся? Какая здесь ошибка? Самая распространенная. У прошников постоянно это абсолютно нормально. Какая здесь ошибка?
Молик ближе, гранаты со спин, он китаец. Тише, блядь. Осуждаю нахуй. Смотрите, с тиммейтом дождаться, это все понятно. Ошибка действительно именно в молике. И сейчас я вам ее объясню. Он уже вот в этом где-то моменте, вот где-то вот здесь, когда он с моликом в руке, он увидел чувака, который бежит на него. И судя по тому, что Яби был где-то здесь, люди собираются идти прям вперед. То есть они прям танковать собираются. И в таком случае, вот этот молик, видите, он ему задает импульс. Видели, он подтолкнул его вперед, то есть кнопочкой W. Тут важно было кинуть его действительно вот сюда. Не нужно было его подталкивать. Пусть этот молик будет гореть здесь, потом ты закроешь его смоком. В итоге, что у нас получается? Смотрим за... Давай за Фукси. Раз. И два. То есть это произошло, видите, он его как бы заблочил, но если бы молик лежал бы где-то вот здесь, ну ближе, да, то был бы сумасшедший большой шанс, то, что Кукси второго не убьет, просто сгорит. Вот это действительно, знаете, мелочи, которые решают исходы игр. Иногда многие, вот знаете, там, блин, ну ставят условно, да, и такие, блин, да как? А вот бывает, что из-за такой вот мелочи отдается камбэк тайлушками, да, и потом Тайлу прям, ну, долго борется, да, то есть могло бы быть все намного проще, если бы просто молик, ну, знаешь, оценка рисков, знаете, была бы немного другой. И вот остается Мози. Тяжелейшая ситуация. Эти очень несинхронно астралис заходят. Испугались. Хм. Ну, я скажу, что опять же, вот этот топорник Бена Мози, он прям идеально отыгрывает. Я не знаю, я говорю, я давно уже у европейцев такого не вижу. Прям реакции задрочены. То есть у него, грубо говоря, 2 чела погибло в Киеве, он такой, окей, на тебе смог, и опять пытается, видите, сюда стремиться. То есть все знают, что он-то все время светло играет. И плюс, смотрите, здесь 2 смока, ему там вообще не принять. То есть вот мне вот здесь нравится принятие решения с точки зрения, то, что здесь горит еще молик. Вот это хотел донести. То есть он сейчас идет в спот, где молик горел. Понятно, что он палится, и все, теперь уже понятно, что он здесь может быть, но все же. Его именно изначальное желание. Но то, что Страйс здесь не выходит дальше, это вообще для меня просто шок какой-то. У них смоки раскинуты, все есть. Ну, они заканчиваются, правда. Ладно. Так, доиграли и хорошо. Бая не будет, экономически скипаем. Очень много мы внимания Ancient сейчас уделяем. Со стратегической точки зрения. Фукси не горит. Факты. Так, будет ли драка за мидл? Намбату. Так, что у нас тут? Чем Штейр занимается? Молик под 9. АЕ под 9. Кстати, тоже, да, задумайтесь. Вот с таких мелочей строится действительно будущее. Фундамент, да, великой команды. Ну, я не про астралец вообще в целом. То есть, что делает большинство? Большинство просто кидает молик, правильно? А вот представьте, что чел бежит сюда в парик. Вот он бежит в парик, он тушит и дерется. Насколько же круто, когда там окажется еще и хаешка в том же споте, он начнет раунд на минус 50. Просто подумайте об этом. Ну, кстати, Смоук Кейв, да, полетел. Девайс нам покажет Смоук Кейв. Встаем к этому камню. К этому. И здесь, по-моему, просто W Jump Throw вот в эту штучку. Да. Глубокий смог. Такой средний глубокий, скажем. Я видел и глубже, но тоже подойдет. То есть просто абсолютный дефолт сыграли, затожили хаешки. И сейчас рисуют вот эти классические две стрелочки. Это Меркурий нормально так надамажили. Ой-ой-ой. Вот это сильно они сделали. Знаете, я, честно, давно не видел вот именно такого применения хаешкам. Когда челы их не тратят куда-то в светлую, там, знаете, за столб, а именно приходят сюда, знают, что они сами будут кидать вот этот вот смог в кейв и кидают вот эти хаешки. Круто. Прям Меркурий вообще не с кайфом раунд сыграл. Так, мотаем дальше. Угу. О, это просто срыв, что ли? А, ну да. Это такой типа резкий А. То есть они, получается, заняли мидл с двух сторон и сплит 4 пончик. Тут единственное, что важно, это, наверное, смог КТ. Они его будут докидывать прямо из-под доната, я так думаю. Вопрос только в том, кто будет это делать. Штейр. Ты будешь делать? Или, может быть, кто-то другой? Никто не будет делать. Они просто резко побегут. Ой-ой-ой. Ну тут вот... Вот вот так вот все это заканчивается. И без смока КТ просто, ну, тяжело сюда заходить. Если ты на авик попадаешь. При этом авик все время где-то действительно начинал не на Б.
То есть кол хороший, именно с той точки зрения, что 3 раунда до этого Авик начинал либо в окне, либо он был на А. И у них, знаете, вот у Хукси рит сложился, окей, если Авик вообще на Б не был, а мы постоянно атакуем Б, наверное, сейчас Авик пойдет на Б. И это отличный рискованный кол, который, к сожалению, не увенчался успехом. Не-не-не, про девайсы ничего не говорил, не надо. Ну тут да, тут такой смертеподобный раунд, скажем так. Тем не менее, 2-2. Тут, по-моему, да, тут вот так и все. Так, 6-й раунд уже есть. У нас будет мини-комбэк. Потом за сторону КТ. Так, гранаты, пробег, все понятно. Смотрим, будет ли какая-то фишка от Меркури. Молик с руки, Молик в ответ. Ой, как же он рискует. Еще и выпрыгнул. Здесь прям микро, просто посмотрите на него, как он борется. Как он борется за этот кейв. Ну и на бэстап сильный, да? G это опять тот же самый снайпер. Есть игрок светлый, условно, там, если девайс увидит, что чел светлый, увидит, что чел палится в кейве, он узнает наверняка, что здесь один и здесь один. Люди могут попробовать законтачить, именно против этого стоит G, что опять же подтверждает мои слова о том, что Тайлу очень структурная команда с точки зрения стартов, мидраундов, клатчей и так далее. То есть они играют в грамотный, выверенный КС. Чего сейчас, я говорю, у многих европейских команд, там ту же G2 вспомните, мы разбирали. Вообще каждый, блядь, как хочет играет. Вот просто каждый как хочет. Здесь прям чувствуется структура. Причем вот именно старты, вот именно КТшные старты, они супер многое определяют. Когда у тебя стабильный старт, тебе всегда проще доигрывать. Потому что ты делаешь одни и те же вещи. Там. Ну, я даже не знаю, это какой-то папа трэпа только что был. Здесь, кстати, видим вот этот буст. Я давно этого буста не видел. Прикиньте, вот когда ты забустился просто, а типа мид пошли перебивать в тот момент, ты просто никого не видишь. Это же сканер прям самый настоящий. Типа не было желания мошниться. Так. Ну здесь, кстати, произошла, знаете, классика жанра, я это называю. Так, G должен молик же в дефолт кинуть, правильно? Да, вот молик дефолт. Здесь произошла абсолютная классика жанра. Штейр дал информацию о том, что идет какое-то перебитие мида, значит нужно заходить Б. Типа поняли, что здесь примерно один тип, просто взяли, зашли, добавили смоки. Это прям, ну знаете, как отче наш должно быть. Очень легкая ситуация. Здесь не будем этот клатч рассматривать, не особо для нас это важно. Так, это какой-то экономический, тоже скип. Вот уже 6-5. Неплохая эта страна, я считаю, от Астралис. Так. Бам-бам-бам. Во, кстати. Вот сейчас этой хаешки не было. Давайте посмотрим, сколько, какая цена от того, что этой хаешки не было. Помните, до этого рассказывал про хаешку? Теперь смотрим, какую цену можно за это заплатить. Как же они играют? Была хаешка. Я обманул вас. Я вас абсолютно обманул. Позже надо кидать. Они должны посмотреть эту демку и просто понять, что это чуть позже надо кидать. Видите, где чел? Нео тот самый. Нео только здесь, а хаешка уже летит, видите? То есть это идея здравая, реализация подкачала. В итоге смотрим. Какие же легкие фраги. Отдельное спасибо Мози за такие флешки. Все слепые просто ложатся спать. Причем идеально попали в холл, потому что Астралис в этот момент вдвоем бежали занимать кейв быстро под флешку третьего. И идеально попал в кол, просто это с ума сойти. Не, тут даже, знаете, тут даже не дело не только вот в механике. Я к тому, что есть всегда раньше азиатские команды были механически сильны, но они не умели играть в КС. А сейчас я смотрю, насколько они прибавили именно с тактической точки зрения, насколько они стали умны. Я скажу, что Европа должна бояться. Европа должна бояться. Еще раз просто хочу это посмотреть. Как же это легко, да? Как же это просто приятненько. Так, Джамьян в итоге еще сейчас нафигарит, да, типов?
Очень быстрая спина от него, тут казнит всех просто, да. Да. Опять, кстати, тот же сценарий, если помните. Но здесь он уже был вынужден убивать, потому что девайс давно бомбу ставил. А как же он стреляет? Так, ладно. Окей. Разобрали middle. Поняли, что если идет ретейк мида, то хорошо бы добавить гранаты, зайти, но это надо даже смог делать. Все понятно. Все понятно, все интересно. Следим за Тайлу дальше. Астралис тоже интересная на самом деле. Да, Янг очень жесткий. Я вообще в шоке. О! Это прикольно было. О, тут сейчас жопа будет. И я не знаю, тут сейчас вот этот чел просто такое даст, что мне после этого можно было выключать. Окей. Они бежали втроем сюда, должны были найти фраги здесь, и был Джимьянг вот это вот на подстраховке, да, который заберет мидл. И при этом еще чел был против поджима. То есть вообще, вот опять же, с точки зрения тактики, пистолетка действительно крутая. То есть они и по этой части карты соберут информацию на предмет стака, и здесь готовы среагировать. И есть люди против поджима. То есть, да, есть много пистолетов, где контры просто сразу заходят сюда вдвоем, одного оставляют, и всю оставшуюся часть раунда там ближе к 4Б играют. Вот. Они отыгрывают достаточно много сценариев именно подобной пистолеткой, что является, несомненно, круто. А теперь просто смотрим за вот этим вот челиксом. Ну, как бы, когда у тебя вот так вот люди стреляют, то игра упрощается значительно. При этом здесь есть Джокер на Ябе, которого тяжело должно быть пройти, да? Нужно, чтобы просто Штер дал фраг, но Штер просто сдает, в принципе, не самое плохое решение. И вот ситуация 3 в 3. Тут, наверное, надо вот просто за вот этим братиком смотреть. Смотрите, что делает. Раз, два. Как он спокоен. Знаете, вот именно вот подобное спокойствие, это вот то, что присуще там какому-нибудь Киосуке, да, Моносе, Симплу в свое время. Просто посмотрите на то, как он спокойно разрулит эту ситуацию. Он знает, что ему станут стрелять в спину. Он не падает, не пытается там судорожно его убить. Он просто спокойно целится, вот так раз. Он понимает, ну я же знаю, что я в мейне. Все. Это очень жестко. Причем каждый из этих фрагов это настолько жесткий фраг. Я честно скажу, когда я увидел, что вот Стаун вот так вот промутился, потому что, ну, тут Штейр полился в КТ, он понял, что Штейр палится в КТ, у меня есть сейчас возможность зайти сюда и быстро сыграть, если Штейр будет дальше палиться. Вот, если Штейр еще палится, смотрите, какой тайминг у Стауна. Просто тайминг, вот, чтобы выиграть сейчас игру. Ну, не игру, а пистолетку просто на халяву. Посмотрите. Он садится. Вы видите эту модельку? Понимаете, как человек двигается? Посмотрите еще раз. Мне кажется, вы невнимательно посмотрели. Посмотрите. Просто обратите на это внимание. Смотрите. Раз, два. Есть. Смотрите, переводка. Смотрите. Видите, он отходит от этого прицела. Вот это и есть механический скилл, в том числе в CS2. То есть пора уже тезисно понять следующую вещь. Вы должны не только уметь стрелять, но вы должны уметь стрейфиться. Вот подобным образом. Потому что просто то, как он сейчас отстрейфился отставно, это просто что-то с чем-то. Знаете, почему Яби умер? Кто мне ответит, почему Яби умер? Давайте я покажу, как он умер. Ну, в том числе. Это не единственная причина. Полностью вам показываю момент. Почему Яби умер? Под дальний пикнул, Яби забазил, долбоеб, не сделал контрстрейф, он ботик, по дальнему пикнул, пиво на Яби. Вот все те, кто написал про то, что он остановился или стоит на месте, блять, вы красавчики, вы поняли контру сегодня чуть лучше. Именно из-за этого, смотрите, он стоит на месте и посмотрите, как легко вторая пуля пролетает. Просто выйди вот так вот, на широком, прям, вот так вот. Он же знает, что второй бомбу ставит. И просто схавай его. А он останавливается против пешки. А что такое пешка? Пешка это как юсп. С юспа как проще попасть? Когда чел просто встает на месте, вот так, ковбой ебать. Или когда он нахуй бежит, набрав скорость. Конечно, по нему легче попасть, когда он останавливается. И вот он остановился, и тем самым он был уничтожен. Все, наигрались. Смотрим дальше. Опять 2 кабай. Не, ну, во-первых, он не жирный, блядь, он ультра тонкий. Давайте начнем с этого. Так. Так, бам-бам-бим-бим. Ну, эти форсы я не очень люблю, честно, вообще всей душой их не уважаю. Вот эти 2 кабай, но
С другой стороны... Да нет другой стороны, просто я их не люблю и все. Здесь хороший сетап. Здесь должен, если что, Хукси отдать смог вот сюда. Если ему пролетает молик, он должен будет врывать по девайсу. Девайс сделает грязь. Но дело в том, что девайс грязь не делает, потому что он уже достаточно старенький, и он не убивает. Он много не убивает. Я вам покажу моменты, я лично их видел. Тебе можно скинуть несколько полезных гранат, если возможно. Ты можешь мой ТГ скинуть, заодно в розыгрыше поучаствуешь. Все, тебе есть инфа про девайса. Вот. Ну и поехали. Значит, надо жить, надо жить, надо жить. Отличный стрейф, отлично. Просто Хукси ебать работу сделал. А теперь вот. Вот момент, где он не убьет. Смотрите, какой тайминг он словил хороший. Вы видите это? Вы это видите? Ты обязан убивать такое. Согласитесь? И если ты такое не убиваешь, проигрываешь Best of 5 финал. Это просто факты. Это просто сухие факты от меня. Он убил бы, все бы по-другому повернулось. Я вам больше скажу. Джам Янг бы, скорее всего, дернулся и пошел бы его разменивать. А из-за того, что девайс не убил, смотрите. А, нет, ладно, все, ебало завалил, прошу прощения. Не прав. Они просто забыли, блядь, про чувак. Они просто про него забыли. Они подумали, что он не существует. Да, он снял 25% здоровья. Все верно, кто это подметил. Так, все, хватаем и поехали. Теперь мини-камбэк. Dragon Lure. Dragon Lure. P-Durs Insta Smoke. Let's go. Проверяем. Проверяем. Бам. Perfect. Так, без мидфайта сегодня у нас Астралис. Дмитрий Тейк будет играться. Какой-то хитрый. Два окно. Так, какая-то флешка. Слышат они, что в ответ не прилетает большое количество флешек. И ретейк будет с Киева, причем. Так, пошел врыв. И это хитрейший элемент, чтобы Лорд Хукси нашел вот такие легкие фраги. Вау. Такое я люблю. Так, что у нас получается по миду? У нас мидл полностью сдается. Потом добавляется, я так понимаю, молик вот сюда. Какая-то флешка там или разве окна. И уже идет учет того, что игрок с Б пройдет в девятку. И у него что будет в голове? Что мид врывают отсюда. Надо посмотреть именно в эту сторону. Вот сюда куда-то. В этот момент Хукси включается. То есть под кейф игрока раунд. Вообще крутяк. Давайте смотреть, как это выглядит. Да. Так, это молик под 9. Видите, куда они заставили Меркури смотреть? А, и флешки от девайса. Так, познакомимся с флешками. Ну, то Астралис получше авик используется, ну, в моем понимании. То есть авик накинул, но, конечно, они будут знать, что он на условно. Я фиг его знает. Нормально. Короче, заставили отвернуться Меркури и казнили его в спину. Лорд Хукси показал хороший коллинг. Так, ладно, этот элемент разобрали. Тут как будто уже клатч не особо. Хотя, да, там забит спину нормально. Поехали. Смотрим дальше. Элемент крутой. Очень круто под киевиста сыграли. Есть чему поучиться. Отличные хаешки, но можно лучше, конечно. 5 митритейк. Даже смока в окно нет. Какой-то хитрый дефолт от Тайлу. Прям хитрый. Сейчас посмотрим, как они за атаку-то вообще играют. Потому что на стриме это вообще невозможно смотреть. Так. Вообще хитрый какой-то абсолютно дефолт от Тайлу. Они не скинули смог в окно. Я могу объяснить это так. Возможно, это гений 333 уровня. Знаете почему? Потому что, посмотрите. Кстати, у них смог получше ложится. Потому что они Нави смог кидают. Так, смотрим. Ну, это я его Нави называю. Переходим сюда. Кидаем вот так. И наслаждаемся жизнью, потому что смог падает лучше, чем у Астралис. Много более впуклый. Почему я считаю, что Тайлу гений здесь? Либо я шизик. Тут вариантов всего лишь два. Короче, смотрите. Из-за того, что здесь нет смока, но здесь есть смок, я могу предположить, что Тайлу делают, знаете, типа фейк какой-то, знаете, фейк мидтейк, типа. И здесь еще должно быть слово подверт. Вот. Что это означает? Это означает, что команда сначала говорит, то есть Тайлу говорят, Астралис, бро, вот так, бро. Мы мид не берем, забирай, нам не надо.
Даже окно тебе не кинули. Нам наплевать на эту зону. Идет обратная связь. Окей. Типа вы не берете мид, значит вы идете в боковую. А или Б. Ну логично. Ну логично, да? Типа если не в мид, то А или Б. Но на самом деле они идут в 9 и докидывают окно вот отсюда. Джиджи докинет, да? Кто смог докинет? Имя, фамилия, нахуй, быстро. Да, чуть более поздний тейк мида. Да, вот смог. Угу. И вы мне скажете, Андрей, а нахуя это все? А я вам скажу, потому что если сейчас Астралис думают о том, что это А или Б, то они могут стать 3Б или, например, 2. И мид будет более свободен для того, чтобы его занять. Не вот этой дуэлью, знаете, побежал под 1000, по 1000, блядь, флешек. Вот это, знаешь, типа заруба. А более комфортно занять мидл. Вот, честно, мне Тайлу, вот, пока что Тайлу своими идеями начинает напоминать прям вот топовую команду. Прям ультра топовую какую-то команду. Ну, пока что. Так, что там про неймтаг? Миракаль? Оп, все, мидл заняли. Отличный смог в окно. Смотрите, какой глубокий. Все, и теперь Авик будет пикать, нет? А, то есть Авик просто вот так вот, как с рифлой, да? Ну, вот это... Это нездоровая история уже, что Авик вот так идет. Зачем он смог кинул в... Ну не, я понял, я понял. Это типа, это опять же, это знаете, этот раунд у них, наверное, назван фейк с подвыпотвертом третьей степени, потому что они типа кидают смог, показывая, что в миду АВП нету. Но ведь никто не будет кидать смог в донат, не пропикав его на авике, согласитесь, да? И идет забирать вот эту линию. Но он наткнется на... Кажется, стресс к этому готовы. Ну, а в окно за атаку, посмотрите, это очень круто, ребят. Уф. Это... Это, знаете, это что-то на жестоком языке. Это что-то на очень жестоком языке. О, сейчас будет. Enjoy your meal. Но здесь, знаете, у них типа идея просто посадить АВП сюда, самим пойти в донат, при этом +1, да, то есть это типа 3-1-1, но это не просто 3-1-1, а это именно мы как бы забрали себе вот это, мы забрали себе мидл, и мы полностью забрали с авика стяжку. И вот этот вот авик, который здесь сядет, он на самом деле настолько назойливый и противный. Вот авик в окне на иншаке это прям ОП. Это overpowered. Overpowered. Зал подсказал, Натуля? Ну ладно, неважно. Так, и теперь у нас уже тут какая-то фишка, да, сейчас будет? Не, ну опять дефолт играют. Seems like it. Ну да, тут прям просто дефолт, знаете. Так, а как он это сделал? Давайте посмотрим, как нужно... А, о, опять этот пак, в этот раз уже в исполнении коллектива Тайлу. Вот так вот. Где-то мы видели, да, такую попытку отыграть? Где-то мы это видели, но закончилось все вообще по-другому там, конечно. Тут Мози просто вышел, показал, как надо. Да. Жалко, правда, команда не поддержала. Первый соло-мув, который я вижу от Тайлу. Вот первый. Вот чисто первый соло-мув. Помните, как до этого они всегда тимплейны командно играли? А тут в моменте вот так. То есть он идет один. Заходит, находит фраг. Команда выходит в этот момент только мидл. KV5 to K этот накидывал. То есть это первый соло-мув, который я вижу от них. Они не готовы, видите, на Б зайти? Они просто не готовы зайти на Б. Это реально первый мув такой вот дурацкий. Может быть, это все ради фейка какого-то, чтобы типа Джам Йонг прошел в окно, но, на мой взгляд, это все полная хуета. На мой взгляд, просто дойдите Б после интрика под свой калаш, который вы закупили, потому что у вас всего 2 калаша, и вы этот один калаш просто оставляете здесь. Спирит были бы вами недовольны. Вспомните, как Спирит выиграли раунд на мейджоре. На тир-1 турике? Да, конечно, это же видно. Могут. Главное, чтобы играли так же. Это прям ключевое. Так, это эко, скип. Так, ну вот мы и доходим уже до интересного. Так, окей, поехали. Еще один бай. Во, вот такие фишки я люблю. Вот что может сделать просто опорника. Обычно это делают в комбинации. В комбинации, да, то есть 2 человека идут сюда. Но они хотят и рыбку съесть, и сами знаете, что сделать.
Не, я не понимаю этого угла, если честно. По мне полная хуета. Ну, это мое мнение. Так, люди прошли в окно. А что Тайлу вообще сделали по миду? Давайте посмотрим, как они, как у них мид разобран, собственно. Так, смог окно. Смог 9. Вот, они старые меты занимают. То есть, вот как мы занимали еще в форзах и вообще все занимали. Это лево-право. Причем лево-право обусловлено тем, что первый игрок, а именно Джам Йонг, он должен двигаться по 9. Вот именно по такой траектории, потому что вот эта флешка вылетает здесь. И если игрок пытается тебя репикнуть с дона, то он слепнет от этой флешки. То есть, в зависимости от того, какие флешки на монитор, бля, бро, это камера, понял, большая, ее не закрепить. В зависимости от того, какие флешки мы кидаем, наша траектория как первого игрока должна меняться. То есть я вот вообще не понимаю, как люди на фейсте, типа вот дожили до своего эла, дошли до своей, блядь, жизни, что они не понимают. Иногда некоторые люди вот просто правые флешки кидают, вот именно под вот этот вот выход. Я вообще просто охуеваю. У них то ли геометрия не развита, то ли глазомер, то ли, блядь, IQ низкий. То есть, ну просто пиздец. Типа, ну, поймите меня. Стрим, да, будет. Опять же, повторюсь, вот этот угол мне не нравится. Это какая-то хуета подзалупная. Ну, понятно, что он встал, но все равно хуета. Так, вот тут я говорю, тут Тайлу вот пошли какие-то, знаете, проблемки. Да? То есть начали тоже они сыпаться немного. И вот здесь круто, да? То есть, получается, они полностью забрали мейн. Таун ушел, последнее известное местоположение здесь, крестиком нарисую. И он ушел вот сюда. То, насколько проактивно играет сейчас Астралис, об этом можно слагать легенды. То есть они только что убили чела, который где-то здесь. Следовательно, они предиктят, что либо сюда придет еще +1, и он откуда придет? Правильно, он придет с мида. Смотрите. То есть вот этот +1, как я попал. Вот он. И если он идет +1 пода, то следовательно, это -1 в миду. И сейчас выбивание мида выглядит просто конфетка. Охуенно. Вот прям люблю такие вещи. За это мне нравится Астралис на самом деле. Да, они много руинят, да, они хуево стреляют, но у них вот именно структурно геймплейно вот такие вещи есть. И Тайлу тоже неплохи, да? Тем, что молик в окно кидают, не дают девайсу пикнуть. Все, и пошел ретейк. Девайс погиб. И не супер, как это, не супер выгодно получилось. Но тем не менее, здесь сейчас фражок будет хороший отставлен. А, от Хукси, блядь, точно, Хукси с Айком. Все, раунд закончился. Круто, круто, круто. При этом Тайлу они решили вообще одного типа здесь оставить и тоже уйти толпой сюда, что тоже является хорошим колом, да, то есть мы вроде бы Тайлу разбираем, но просто Астралис действительно хорошо сыграли. Тут именно момент такой, что они... Астралис что знают? Астралис знают, что под А, типа в штанах никого нет, вот, и идут проверять мид. А Тайлу играют на том, что они это знают, дважды подчеркивание, да, они знают, что у них под А клир. Значит, если мы прямо сейчас оставим один мид плюс 3 пойдем под А, ведь там клир, ну, условно, там 3-2 под А, окей, неважно, вот, то это будет хорошим колом. В целом оно так и было. Просто Хукси подобрала и разъебал Челикса. Там уставно не все так гладко было бы, если бы он вот здесь вот эти дуэли брал. Все, 1-3 подряд. Посмотрим, что не так. Так. Здесь есть четкое занимание мида от Тайлу. Давайте посмотрим, как они это сделали. О, в этот раз мы наконец-то видим смог в донат, который тоже на фейсе по какой-то причине абсолютно полностью пропал из меты. Так же, как и смог напряжения Б. Абсолютное допущение. Фейс деградирует страшно. Встаем перед камнем и кидаем вот таким вот образом смог. Это W Jump Throw. Тоже почему-то смог из меты вышел на фейсте. И опять левый правый флешки. Опять обратите внимание на траекторию Джим Йонга. Либо он шел отпикивать вот так, либо он идет делать вот так. Оба варианта абсолютно точно и отлично подходят под флешки. Ой, с турками вообще жопа, мне кажется, будет. Турки оверпас хуёво играют, ребят. Просто так, чисто вам для сведения. Так, промах, контрмолик. Пистолет в руках. И вот опять не перестреливает девайс. Вот такой вот фраг. Блин. Ну-ка.
Как его всего экран-то выглядело? 60 хп, 50. Да он еще просто успел не в голову его убил. Ну это прям ультра обидно. Это ультра обидно, ребята. Короткий видео фейс антидеградировал, да, думаешь? О, Штар вообще важнейший фраг нашел. Как он к этому пришел, мне интересно. А, он увидел, что кто-то проходит в окно, понял, что при этом идет атака под точку Б, и вот такой вот угол интересный занял. В итоге у него вышел ванвейчик маленький. И как такое можно проиграть, да? То есть вот все сейчас говорит о том, что должны выиграть просто Астралис. Вот они должны выиграть эту карту. Ну, начнем со снайпера. Снайпер. Ну, мой уровень, очевидно. При этом последняя известная информация в моменте от Хукси, что они лезут в 9, значит это будет Б, но так как они на четвером, то они могут позволить себе играть 2-2, им никакие стяжки дополнительные не требуются в такой ситуации. И это кринж. Зачем он это сделал? Ну, то есть у него стоят 2 Б ретейк, вот 2 Б ретейк. И он идет ретейкать мид почти в соло. Зачем? Для чего? Для чего? Для чего? Зачем ты это сделал? Ох, блин. Вот из таких... Китайцы, они, знаете, как вот Блейдмейл, как Блейдмейл в доте. Вот Леха Кикер из ВП мне рассказывал, что они как вот просто как Блейдмейл они были. Вот на них просто люди сами заходили и ошибались, потому что они сидели просто вот, ну, сидели, знаете, вот на жопе и сидели. Вот китайцы тоже, они сидят, они вот именно за атаку вот здесь, ну, ничего волшебного не делают. Просто сейчас Астралис сами в них зашли. Так, это я. Ну, это я бы тоже попал. Вот так я бы не вышел никогда. Вообще никогда бы не вышел. Ладно, понятно. Обсер произошел. Обсер. Ставится сумасшедшая техническая пауза. О! Это что это вы кидаете такое интересное? Еще вопросик. Андрюх, что там по подкасту? Было прикольно слушать. Да, это китайская мета. Что-то сложнее развеять было очевидно. Я думаю, это всем понятно. Вот. На самом деле просто ошиблись ребята. И здесь такой вот момент. Они показывают сейчас опять вот эту вот историю. Молик под 9. То есть типа мы играем дефолт. На самом деле... То есть еще раз рисуем вот так. Молик, смог. Типа мы играем... больше под Б, не хотим, чтобы вы нас пикали, мы не хотим, чтобы вы знали, сколько нас здесь. Просто идем раскидывать А. Хороший кол после паузы, знает, что денег мало. Раскидка будет являться удобной абсолютно. Ну, тут вот, я считаю, вот все было у Астралис хорошо, наверное, до вот этого момента. Он забирает за X. И вот он находит вот этот фраг. То есть здесь вот прям по разменам ситуация 3 в 3 можно играть, все неплохо. Уже близко достаточно 2 игрока, но происходит вот это. И вот такие вот вещи, они переворачивают просто раунды. И все. И здесь игра закончилась, хотел сказать я, но вот этот фраг увидел. И вообще играбельная ситуация. Вот хочется зайти в смог, но не надо, китайцы ждут. Они вас ожидают. И здесь сейчас будет... О-о-о. Вот просто поторопился. Ну, просто поторопился и все, и теперь вот это вот фишечные баи начинаются. Ну, как и начинаются, уже заканчиваются. Вот это мне понравилось отставно. Как он с 5-7 собирался это принять? Что он тут собирался сделать? Они просто кол повторили. Вот на что Ставн надеялся? Я вообще не понял. Вот он, честно, мне кажется, он игру слил. Вот сейчас после этих последних раундов, вот именно с его повки, вот этот вот папа стрейф вот сюда вот пошел. И вот это вот тоже. Что это такое? Понятно, что его зафанила вот эта история. То есть они вроде бы, да, в прошлом раунде шли пятером. Сейчас они, вот опять же, да, то, насколько они хорошо колят. Они шли пятером под эти гранаты. А сейчас они идут четвером. И здесь уже вот чувак как бы фейкует, напрягает. Возможно, он стянул Ставна. Мне вот просто... Не знаю. Ну, так совпало, что он стянулся. На самом деле его заставили стянуться. Давайте я так это вам подам. Вот ингейм лидер Тайлу заставил стянуться Ставна. Потому что они кинули те же гранаты. Но в этот раз здесь был игрок.
сначала вроде бы в моменте кажется, что все то же самое, да, что это Тайлу играет тот же раунд, но поступает информация, что Кейв занимают, и уже вот Астан не верит, начинает отдавать, то есть его китайцы стянули. Это вот так мелочи, но я считаю, что он должен был быть, согласен, он должен был быть со смоком, чем с хаешкой. Может быть, у него не было денег каким-то чудом? Да нет, все у него есть. Так, ладно, давайте потихонечку переходить на карту Оверпупсик. По этой игре, что хочу сказать. Я надеюсь, Тайлу закрепится. Я считаю, что Тайлу супер сильно подтянулись, прям очень сильно подтянулись. Так же, как это сделали многие другие азиатские команды. Я думаю, что Lin Vision и The Mongols, это уже тоже, ну, все понятно, да, с этим. Вот. И второй момент. Мне очень нравится то, что они не торопятся в своих решениях. Если будет также происходить, что они не будут торопиться в своих решениях, не торопиться в моментах, то они будут мне напоминать, наверное, уже каких-то Виталити через какое-то время. Я на это надеюсь, по крайней мере. Просто, ну, надоела доминация одной команды, и хочется видеть, вот, знаете, Джим Янга, который также раскручивается, как какой-нибудь FlameZ. Вот, просто подумайте об этом. Вот так вот, одна ошибка, и ты ошибся, дорогие друзья. Так, дорогие друзья, я с вами сердечно прощаюсь. Спасибо за сегодняшний стрим, и мы увидимся с вами завтра. Так что всех обнял, всем до завтра. Всем пока. Можно столб назвать хуем? Да!